поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли. Шедевры. Потребительский набор резко сокращается. Экономно надо жить, но не получается. Рыбке хочется колбаски, сыра, творожку. Не пришлось бы побежать боссом по снежку. Тут Америка с Европой дурью стали маяться. Санкции к нам применили. Не пришлось бы раскаяться. Голь на выдумке хитра. Это истина стара. Нам дожить бы до утра, смотришь, ужинать пора. Есть картошка и капуста, значит, будет пир горой. Можете не сомневаться, проживем. Нам не впервой. А Америка с Европой могут успокоиться. Заявляю, возродится наша экономика. Расцветет Россия наша, русская красавица. Потребителям корзина всем тогда понравится. Ананасы, апельсины, авокадо, мандарины, манго, каперсы, маслины, кофе, чай, вино, малина, балычок и осетрина, ветчина и буженина, сыр, говядина, свинина, язычок, коньячок, балычок, не корзина, сундучок. Именно с такой корзиной двинемся мы все вперед. Процветай, Россия наша, торжествуй, ликуй, народ! За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.